В незапамятные времена жил в одном селе мужик. Звали его Нестерка. Хозяин он был знатный, ни кола, ни двора. И дом имел хоромы царские. Работник был, каких свет не видел. С утра до вечера на печи валялся и витал в облаках. Изба у него была большая. На первом венце порог, на втором потолок. Приветствую тебя, Нестерка, сын Антона. Ты мечтал о богатстве, и я решила наделить тебя им. Подожди, есть богатство важнее, чем золото и каменье. Рог изобилия тоже не бездонный. Я дам тебе богатство неисчерпаемое. Я дам тебе богатство неисчерпаемое. Thank you.
С мастерством люди не родятся, а добытым ремеслом гордятся. На горе за селом, в котором жил Нестерка, стоял дворец богатого купца. Днем купец торговал, а ночью устраивал шумные гульбища и, в конце концов, так распоясался, будто бич кучера. Но и догулялся, перестала его земля носить. С той поры гору стали называть Купцовой, а на том месте, где стоял дворец, люди собирались торговать. Гнездо аиста трогать нельзя. Счастья не будет. О! Дед колеса гнул. А я что, лыком шит? Ha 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 ha!
совсем они одичали. Хозяина своего не узнали. Люди так говорят. Была бы охота, заладится всякая работа. Эй, мужик, сойди с дороги, дай людям проехать. Проезжай, паночек. Колеса убери, дурень. Вот болван, черепки убери. Станислав, он же над тобой издевается. Слезь с воза, да оттащи тележку. Помолчи, Ганна. Не суй носа в чужое проса. От баба. Ну и таскай ему колеса, если ты такая умная. Эй! Что? Серебряная подкова. Ой!
Крынка для сливок, горшки для сметаны. Ты же мой хорошенький. Попробуй сало, панок. Такое вкусное. Про все забудешь. Как это? Утром позавтракаешь, пообедать забудешь. Вот как. Расти, кабанчика, свое сало будет. О! Шашлык, горячий шашлык! Подходи, мужик, ешь шашлык! Горшки, мужик! Это не горшки, цимбалы. Дорого стоят. На! Нет. На еще! Деньги те, что вода в решете. Были и сплыли. Давай коня. По рукам! Куда конь подевался? На цимбалы поменял. Какие же это цимбалы? Это же горшки. Подожди, Ганна, богатыми будет. Люди правду говорят. Не за свое дело не берись, а за чужим не гонись. Коли в моей хаточке борода кидеть, коли в моей хаточке борода кидеть, чаму же мне не петь, чаму же не гудеть. Вот люди, сердца у них нет. Садись с нами. Втроем веселее будет.
За что тебя так? Сам не знаю. Где колбаса? Откуда мне знать? Может, потерял? А чё это они там делают? А кто его знает? Тут каждый день кавардак. Все время какую-то мышь ловит. Ну и дела. Вот, возьми, получишь за это награду. Сам поймал? Нет, это он. Вот. Что хочешь за мышь? Была б у меня женушка. А ты кто будешь? Нестерка, ваша милость. Нестерка? В штанах заплата, в лаптях дырка. Мед и в дырям в горшке сладкий. А деготь куда ни положи, хоть золотой горшок, все равно вонять будет. Парень, ты смекалистый. Ну хорошо, присылай сватов, а там посмотрим, на что ты годен. Подождите. Еще я своего слова не сказала. Вот тебе задание. На море-океане, на острове Буяне, стоит дуб зеленый. На том дубе сундук. В сундуке заяц. В зайце утка. В утке яйцо. В яйце перстень. Пусть он мне этот перстень принесет. Любовь не пожар, а загорится не потушишь.
Ну и где нам этот перстень искать? Куда идти? Туда! Туда! Я говорю, туда! Почему это туда? А почему туда? А потому что солнце оттуда всходит. А там солнце заходит. Хватит вам ругаться. Пойдем по этой дорожке. Может, встретим того, кто дорогу знает. Спасибо тебе, Нестерка, и твоим друзьям за доброту. Может, и мы когда-нибудь тебе понадобимся. А не знаешь ли ты, муравей, дорогу к морю и океану? Слышал я от наших стариков, будто бы в ту сторону идти надо. Только дорога туда непростая. Много испытаний вас ждет на этом пути. Спасибо тебе, муравей. И зачем нам море и океан? Лучше бы море сметана или море молоко. Хозяин наш, конечно, человек добрый, веселый, но зачем ему море и океан, а? И зачем ему эта зазноба? Что он в ней нашел? Пропадем мы тут из-за этой крали. Тебя не спросили. Если хочешь, возвращайся домой. Там о тебе хозяева горюют. Ждут не дождутся. Без меня вообще погибнете. Если я... Если бы не ты, сидели бы мы сейчас на печи, да ели калачи. Никакой жизни от этой сырости. Так и крутит кости, так и крутит. День добрый, дедуля. Ты бы из болота на сухое место переселился. На солнышке обсохни, обогрейся. Глядишь, и пропадут твои болячки. Легко сказать, переселись. Обжился я тут. На кого хозяйство кину? Да и кости так болят, что ходить уже нету сил. Так давай я тебе помогу. Ты, как я вижу, человек добрый, да и лекарь знатный. Куда путь-дорогу держишь? К морю-океану. Да, видно, с дороги сбились, которую нам муравей показал. Ладно, помогу я вам. Вот тебе клубочек, бросишь его перед собой, он тебя к морю-океану и приведет. Спасибо тебе, дедушка. Будь здоров, живи богато. Чую, не доведет нас до добра это путешествие. Спасибо тебе, добрый человек. Что привело тебя в наши края? Дала мне невеста задание найти волшебный перстень. А не знаешь ли ты дорогу к морю и океану? Садитесь мне на спину, и я вас мигом туда доставлю. Вот он! Заповедный дух. Как же мне до него добраться?
О-о-о. Что это? Извините, я мигом. Вот, тот самый перстень с острова Буяна. Вот тебе еще одно задание. Сумел перстень добыть, сумей меня отыскать. Ну вот, только этого нам еще не хватало. Влюбился, как мышь в короб ввалился. Это тебе, а это мне. Поровну? Поровну-то поровну, да не по справедливости. И нет, теперь у тебя больше. О чем спорите? Наследство делим. Богатое наследство вам отец оставил. Это вещи непростые, они волшебные. В этом корыте куда хочешь улетишь. А в этом блюдце что хочешь увидишь. А эта дубинка одним махом всех побьет. Помоги нам, добрый человек, раздели по справедливости. Жаль, времени нет. Невесту свою ищу. А где искать? Не знаю. А мы твою невесту поможем найти. Где? Вот, упала, а я поднял. Какая? Где? Я вспомнил время, время золотое и сердце. Подождите, братцы, я мигом. Такие. Кого это к нам принесло? Непристойно, Змей Горыныч, чужих невест воровать. О, женишок явился. Может, ты биться со мной хочешь, а? Если надо, можем и силой помериться. Нашел чем хвастаться. Ты моего огонька попробуй. Вот. Ты чего это? Что за диво? Сейчас я свистну. Только ты глаза закрой, а то они у тебя на лоб вылезут. А ну, дубинка, свистни этой твари так, чтобы он увидел, где раки зимуют. Ой!
Спасибо вам, братцы. Без вашей помощи не нашел бы я невесту. И не спас бы ее. Вот мой суд. Кто этот камень принесет, тому и достанется наследство. Вот видите, по одному не справились, а вдвоем осилили. Живите дружно и пользуйтесь этими вещами вместе. Тогда любое дело вам по плечу будет. Подождите, я мигом. Вот. Ну что, доченька? Исполнил Нестерка и это твое задание. Придется свадьбу справлять. Подождите, папа. Жениха принято трижды испытывать. Пускай он мне скажет, чего на свете не бывает. Известно чего. Кошачьего счастья. Девка парня извела, под свой норов подвела. Слушаем тебя, Нестерка. Раньше я с дедом жил, а отца еще не было. Был у нас бык. Да такой здоровенный, что на одном роге аисты гнездо свили. Однажды дед мне говорит: езжай к озеру, напои быка, а то ему все мало. Сел я на быка и погнал его к озеру. А у нас с дедом еще пчелы были. Ростом собаку носили мед ведрами. Одна пчела летела над озером, зацепилась за бычий рог и упустила ведра в воду. Вода в озере стала сладкой и превратилась в медовуху. Выпил бык это озеро, да так захмелел, что рухнул на землю. Ну и ну, вода и вот. Мир велик, всякое бывает. Это не диво, озеро медовухи осушить. Помню, приехал ко мне свояк. Истопили мы баню и... Папа! Подумаешь, озеро медовухи. Как ты думаешь, чего на свете не бывает, а? Вот такой, Кости! Прилетел тут коршун, схватил нашего быка и понес. Я не растерялся, оседлал комара. Полетел быка спасать. Пока я летел, коршу нашего быка съел. Одни кости остались. Дай, думаю, соберу я их. Холодца с дедом наварим. А отца еще не было. Подхожу к реке, а переправы нету. Взял я бычью кость, перебросил ее через реку. Хороший мост получился. По тому мосту люди на лошадях ездили. Что ты молчишь? Скажи, что такой кости не бывает. Брехня! Не бывает такого! Кто это там мяукнул? Он! Вот дает! Слышь, что он говорит? Что вот такая кость бывает? А? Ну и что было дальше? Так вот, принес я кости домой. Обмазали мы их с дедом воском. Ожил наш бык. Как напали на него пчелы, спасу нет. Стал он валяться на поле, где гречка росла. Выросла на быке гречка. Повадились эту гречку тетерева клевать. Дед мой говорит, отца еще не было. Привяжи к хвосту колотушку. Прилетит тетерев, он хвостом махнет и убьет его. Так и сделали.
Стал бык тетеревом бить и набил целый воз. Ничего удивительного, бывает и такое. Подумаешь, воз тетеревов. Помню, поехал я со свояком на охоту. Папа! Еду, вижу тетерева. Я выстрелил, трах, и сразу трех. Трах и трех? Настоящая небылица. Трах и трех. А смолили мы этих тетеревов и повезли на базар продавать. Едем. Видим, сидит утка, а на ней озеро. Дед выстрелил, утка встрепенулась, озеро улетело. Мир велик, всякое бывает. Вранье! Не бывает такого! Приехали мы на базар. А быка привязать негде. Воткнул я прутик в землю, привязал к нему быка. Пока мы с дедом жареными тетеревами торговали, прутик тот вырос до самого неба. Дай, думаю, залезу на небо, посмотрю, что там делается. Вижу, мой отец на цепана воду возит. Врешь, не было этого, вот. Папа, что вы такое говорите? Вранье это! Не могло такого быть, чтобы его отец на моем воду возил! А может, возил? Не может такого быть! Если так, то придется свадьбу справлять. Скажите, что это могло быть? Фу. Чего на свете не бывает? Может, и возил? А я говорю, вранье! Не было этого! Ну и что дальше было? Дали мне там смоляную копылку, реповое седло, гороховый кнут. Еду я домой, а у мужика сток сена горит. Стал я тушить. Кобылка от огня растаяла, седло свиньи съели, кнут вороны расклевали. Тут и сказки конец. Как это? Друзей моих она не любит и меня любить не будет. Отцом своим помыкает и мною помыкать будет. И всякому вранью верит. Зачем мне такая жена? Что я тебе говорил? Что ты говорил? Зачем нам такая краля? Женить бы не напасть, женатому бы не пропасть. И долго мы будем мотаться по свету. А чего ты мотаешься? Кто тебя заставляет? Куда хозяин, туда и я. А он нас кормить обязан. Так я скоро лапы протяну. Ну и протягивай. Кто по тебе плакать будет? И богатым не стал, и жену не нашел. Нет счастья на свете. Кто это там играет? Я играю. Ты кто? Кто-кто? Счастье твое! Странное ты какое-то. Накрывай на стол, дядька, веселиться будем! Вот беда! Счастье пришло, а в доме хоть шаром покати. Не горюй, дядька, крути деньги и все будет. Как это крутить? Продай, купи, деньги копи, а? Так в деньгах счастье, а где их взять? Продай что-нибудь, вон у тебя сосед богатый. Ха-ха!
А эти деньги завтра крутить буду. Выгодное дело есть, дармоеды. Какое дело? Лужу паяю, старье покупаю. Сдайте старьевщику дрипье, богатыми станете. Шапку мою не видели? Зачем тебе эти лохмотья? Мы ее старьевщику загнали. Выгодно обменяли. Чего нос повесил, дядька? Деньги пропали. Эх, не беда, продавай, покупай, деньги будут. Нечего продавать, все хозяйство спустил. Вот тебе товар. Дальше положишь, ближе возьмешь. Ой, что же это? Не горюй, деньги заработать можно. А где их заработать? Найми с батраком к соседу. Катился, Нестерка. Счастье довело. Какое это счастье? Это же лихо. Может, забыл о сокровище, которое я тебе дала? О! Ой, кто лепит с глины рыджи и хартуя их у печи, как готов иметь товар, называется гончар. Зробить он тебе горшок, миску кубок оханок, колосник горша у слоях, жбан садилку и подойник. Колосник горша у слоях, жбан садилку и подойник. И для кожной господыни есть у нас товар у скриня, да поможем сготовать и надейно заховать. Молоко, сметану, масло, мед, крупу, варенье, квас. Молоко, сметану, масло, мед, крупу, варенье, квас. Занялся Нестерка своим ремеслом, и все пошло на лад. И жену себе хорошую нашел, и хозяйством обзавелся. Недаром люди говорят, где дело, там и слава. Может, и теперь еще живет-поживает, да добра наживает. Не узнав горя, не узнаешь и радости. –